До доповіді наступного доповідача е, партнера Антона по книгабізюа Діму Лопо, який розкаже про сервіс в інтернет-магазині. Діма? Добрий день всім. Я сподіваюся, після цього доклада їх не підставить, ніби лише на своїми робити. Слайдов у мене нет. Мы будем полчаса заниматься некой философской болтовней на тему сервиса. У нас есть четыре пункта, о которых мы поболтаем. Ну, там, может быть, я, наверное, что-то буду практически еще рассказывать, например, примере тоже какой-нибудь Ну и там какие-то выводы и того. какой -то доклад сервис в e-commerce. Кто-нибудь может так сходу дать определение, что это сервис? И сейчас не может. Ну, тобой... ну что такое хороший в, сервис по или, по или, по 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 в, или, плохой сервис? Вот в чем разница? Хороший сервис и плохой сервис? Хороший сервис выполняет обещания к клиенту Ну, все сознающий. Еще, еще <социал> какие <социал> варианты? Красиво <социал> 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 удовлетворение <социал> потребностей <социал> полной Вот, вот прозвучало уже, можно дополнить, сразу будет полный ответ. Но на самом деле это будет не полный это будет моя версия что я там, думаю про сервис. <coughs> на самом деле все равно, где работает ваш бизнес. Я там буду сейчас жестко утрировать. Либо это девушки на окружной в Киеве, да, с сервисом. Либо это, ну там, лакшери, доставка вина, от 12 тысяч гривен за бутылку. Это... И там, и там может быть хороший сервис. Первая часть. Потому что для меня сервис это вот та самая удовлетворенность клиента, которая на самом деле стоит в конце формулы. Формула называется равно. Первое, из чего вы читаете, вы их. Это обещание вашего бизнеса. А второе, это исполнение. Дальше стоит удовлетворенность. И вот тут вокруг этого мы рисуем большой красный кружочек пишем сервис. Если вы с обещаниями не наврали да, и их исполнили... Чем больше там будет вот этот остаток, тем больше будет вал. И мы какую-то часть времени сегодня будем говорить именно об этом. И об этом сегодня уже говорил здесь, в этой аудитории, Андрюша Шуршу, шушу Матюшенко. Это не Он говорил о чем? Об эмоциях. То есть как бы, ни, как бы вы не общались с вашим клиентом, как бы вы его не обслуживали, у него должны остаться положительные эмоции. Иначе просто он уйдет. В другой такой же бизнес, который будет ему точно так же продавать и, и обычно дороже, потому что там ему комфортнее, там ему клевее. Все. Больше ничего другого про сервис я вам вот сказать не могу. Если вы наобещали много и дали мало, там, там будет плохо. Теперь еще второй тезис мой про сервис. А, обязательно, когда вы строите свою систему, обязательно стройте систему так, чтобы ваши обещания всегда были ниже ваших возможностей. Когда у вас что получается? Регулирование вала, да, Вы можете сами давать сильно больше или чуть-чуть меньше больше, но это всегда вау восстанет. теперь переходим ну, к некой практике. На самом деле, на ну, чем сейчас можно построить бизнес? Можно практически все свои бизнес-процессы соутсорсить, Оставить, все знают, что такое ДТП, да, уникальное торговое предложение, оставить только то, что вы можете делать реально, ваши скиллы позволяют делать, как эксперту, выше, чем весь рынок, и все остальное отдавать на аутсорсинг. Но обещать, полностью делать обещания средние по рынку. И вот тогда, когда они будут сталкиваться с, вашим, с вашей экспертизой, с тем, в чем вы лучше они будут впечатляться, они будут получать те эмоции, ну, которые вы хотели бы, чтобы они испытывали к вам, и будут становиться к вам на Здесь у нас идет второй пункт доклада, это экспертность. Я уже тоже в этой аудитории в прошлом году, в позапрошлом году рассказывал о нишевых интернет-магазинах. Точно для больших масс-магазинов, какие у нас в стране присутствуют, это та же розетка, та же модная каста, Сервис, наверное, все-таки больше это игра с ценами, игра с акциями и некий стандарт обслуживания в логистике, в доставке. Да? То есть они берут другим. Но для нишевых интернет-магазинов есть такое небольшое уточнение. Я об этом именно вот здесь четко помню, и рассказывал. Вы должны быть. Если вы точно хотите в, свое, в своей нише быть номер один, и чтобы никто вас вообще близко не покусился на вашу нишу, вы должны быть самым лучшим экспертом по потреблению вашего товара. Потому что тогда вы точно можете знать, что давать больше, ну, какие, насколько ваши, исполнение ваших средних обещаний по рынку будет больше. Потому что это будет соответствовать тем ожиданиям, как люди пользуются вашим товаром. И тут мы приходим к модели товарища Стивена Бонка, кто знает, кастомер-девелопмент. То есть это общение. Для книги Бизон сейчас будут эти обзвоны, будут эти встречи с ключевыми клиентами, как B2C, у нас покупают этические люди, покупают B2B, клиенты покупают для своих компаний корпоративные 5 книги. У нас будет масса встреч, потому что мы сейчас Bizon, не очень понимаем нашего клиента. Но мы сами читаем эти книги, а мы знаем кучу людей, которые читают. Но у нас не было системы, которая реально работает, пустивая на блэнг. Это живое общение с живыми покупателями. Но даже если вы не пойдете в кастовый сервис вот так вот глубоко, как стартапер, то можете применить то, о чем рассказывал здесь Антон. Транзактные письма. Вы уже получите ту часть ожиданий от ваших клиентов, обычным транзактным письмом, которое, как только в вашем интернет-магазине появляется событие, заказ оплачен и доставлен, человеку тут же шлется письмо. вы получили у нас заказ, Скажите нам пару слов, как, как оно было. Да? И там минимальный опросник в том же письме. Сели там, не надо же его не заставлять писать, выбрать то, то, то и то. Потом в этом же письме, понятно, ему еще что-то можно порекомендовать по Антону. Но самое главное, это письмо, это мостик. Если человек ответил, нажал письмо, то вы можете ему уже звонить, у вас было спасибо за вашу обратную связь, мы хотели бы задать несколько вопросов. Но те, кто не открыл, не ответил, до свидания, мы, не будем, мы их напрягать не будем. Но если он уже себе дал труд, тогда мы можем с ним пообщаться по телефону и сделать следующий шаг, назначить с ним встречу, для того, чтобы потом что-то внести в наши, наше исполнение и в наше обещание. Теперь, что должны делать вы, что мы сделали в книге на самом деле, когда вот так вот с такой стороны подошли к сервису? Вы должны провести ревизию всех ваших обещаний. Есть у Мана такая замечательная книга «Точки контакта» где контактирует с вами клиент. На сайте, в корзине, в письме, общаясь с вашим курьером, общаясь с вашим работником колл-центра, читая вашу табличку о нас, читая вашу помощь по доставке, по всему остальному. Нужно четко провести ревизию обещаний. Что вы реально им гарантируете? Мало того, то, о чем я сейчас говорил, занижение обещаний. Честно переписать, чтобы вы исполните всегда при любой погоде, при любом там интернете, при любом качестве связи в телефоне, то, что вы можете... Вот это вы обещаете гарантированно. Наглядный пример. У меня три года назад был любимый конкурент Я разделял бедро в И я очень сильно радовался, когда они ввели как книжный интернет-магазин, у них все книги. Ну, сейчас не обязательно деловая литература, мы там не конкуренты, мы поставщики Мангану Фебра, как представительство. Но они ввели четыре интервала доставки я сильно радовался за кого, потому что клиенты, книжные клиенты, не ждут, что им с частотой... То есть, знаете, что такое 4 интервала? Если ты заказал в первый интервал, тебе доставят во второй или позже. Если во второй, то в третий или позже. В третий, то в чет... Стоимость, понимаете? Количество курьеров, которые прибегают к 9, к 12, к 2 и там, к 6. Ну это жесть. Отлично, я сильно радовался, но они переформатировали свою службу доставки, они оставили вот это обещание о четырех интервалах, но при этом их логистика работает так, что большая часть наших клиентов, они безопасные сейчас, если вы еще доставляли, как я кабую. То есть уже стандарт рынка подрос. О чем я говорю? Вы должны следить не только за тем, чего хотят клиенты. Там, молясь на книге Стивена Бланка общаясь с ними живем, со, со многими живем, но еще и на стандарты рынка. Потому что если вы обещаете ниже среднего, вам придется подтягивать свое исполнение. Теперь еще одно замечание. Очень многие сервисы, как интернет-магазины, так и сервисы каких-то услуг, находят в себе там некую уникальность и начинают именно ее обещать в своих промо. Вот мы здесь самые лучшие. Что они делают со своим сервисом в таком случае? Они начинают именно рекламой раздувать обещания. И когда клиент приходит, а реклама она надута до вау, сталкивается с тем, что это ну, обычно ну, какая некая стандартная для рынка вещь, что у нас происходит с сервисом? Он нормальный, он действительно нормальный, стандартный, все так потребляют и клево. Но обещание его что? Задравит. Просто клиент неудовлетворенный. Эмоционально он, вы ему не нужны. Вау не было. Это они имели в виду в своих рекламных обещаниях. То есть, когда вы хотите себя красиво продвинуть каким-то промо, какой-то акцией, подумайте, все-таки оставили вы себе место для вау, или же наоборот, если вы что-то придумали, в вау, наоборот, отрежьте от него кусочек и рекламируйте вот строго для этого кусочка. А вот этот вау оставьте на вишенку, которую они откроют, его вишенка. Вот Шушу, по-моему, сегодня рассказывал, да, про это, про страницы Esquire. Ну, все круто. Не по вырежке, да, а страницы Esquire прокладывайте. <coughs> Окей. Сейчас будет небольшое лирическое отступление. Наверное, реклама некой услуги, которая появится на этом рынке. И мечты многих интернет-маркетологов. С появлением на Украине услуги фулфилмент, она пока не имеет никаких аналогов перевода, каждый человек, который хоть что-то умеет в интернете, привлекать трафик, конвертировать его в его покупки, может только сконцентрироваться на этом. Что такое фулфилмент? Все знают, что это курьерская доставка. Отлично, это у вас есть склад, или там есть комната, в которой вы принимаете товар от поставщика, перепаковываете отдаете в курьер. Ну да, там самый примитивный случай. Так вот, или ваш склад, или вашу комнату вы тоже отдаете на аутсорс. Мало того, работу с вашим поставщиком вы тоже отдаете на аутсорс. И как минимум будут к июню месяца два таких игрока, это Postman и вторая компания, не помню название. И может быть, вот сегодня новая почта наверху не раскололась, скорее всего, они еще это тоже внедрят к осени. В чем, собственно, прикол? Вот вы пришли послушать про диджиталы, про эмоции, про транзактные письма. То есть про маркетинг, про то, как это продвигаться, но когда все это исполнено, у вас нужно заказаться, чтобы оно как-то приехало, чтобы на складе это встретил, да, поштрихкодировал, разложил по складу, собрал, упаковал, отвез клиенту, получил с него деньги. Ну, то есть какой-то каменный век, да, с точки зрения диджитал, вот такой ужас. При появлении такой услуги, вы можете, конечно, это сказка, но тем не менее, понимаете, что вы если уже добились каких-то скиллов в продажах в интернете, то вы можете сосредоточиться только на, на этом. Все остальное отдать. А, причем, вот сегодня много говорил Андуна о модной касте. Для украинского рынка катализатором внедрения этой услуги стала модная каста. Потому что она сподвигла на эту новую почту и постман. Ну, постман там еще свои расклады, там они придумали лейбл ОАА. Знаете, да, такой сервис? Это Такая дочка, большой ПВК групп. Понятно, всю логистику свесили на постман. И поэтому эти по фильмы они уже делают, просто они это не продают. То есть они для конкурента модной касты Label полностью от поставщиков принимают товар, раскидывают его по акциям, все возвраты принимают и идут поставщикам. То есть Label реально маркетинговый проект с точки зрения вот исполнения, потому что логистику ему закрывает кто-то. Зачем я об этом говорю? Если ваше уникальное торговое предложение в то, чем вы лучше, входит логистика, ну, вы будете делать всегда сами. Иметь с этим большой геморрой всегда. Если не входит, то буквально через полгода год это все можно будет купить. Это наглядный пример, потому что аутсорсить можно вообще все. Оставить только то, в чем вы специалист. В данном случае я выступаю там, за хорошие нишевые магазины, типа там, «Книга Бизо» в своей нише, которые будут экспертом по потреблению этого товара и будут разговаривать с покупателями на одном языке. Теперь еще одна дополнительная штука, прежде чем мы перейдем к последнему пункту соцсети и сервису. В Customer Development этого нет. Это есть в книге последователя Стивена Блэнка, Майкл Маркова, «Метод тыквы». Андрей из Шушу говорил, что мы продолжаем работать с людьми, которые нас плохо отзывают. Но если вы эксперт да, и даете хорошее обещание, еще лучше их исполняете, и вас все равно харят. Очень важно, чтобы вас сервис, вашу энергию, ваши деньги, которые вы втыкаете в такую сложную структуру, да, много сделать меньше пообещать, потом их перевыполнить. И это тяжело это поддерживать каждый день. Если приходят люди, которые ее ломают, с ними надо расставаться. Это называется концентрация. Да? На два года назад на ему я делал вместо Саши Колесникова, это ваш односельчанин по городу Львову, ХИ-24, я делал доклад, потому что я помогал ему готовиться к докладу, но он не приехал. Ну, Заклад был про сервис на примере доставки еды в Польшу. Так вот, между клиентами, которые отвлекают от сервиса, которые создают геморрой, которые приносят мало денег и создают геморрой, и клиентами, которые восхищены и им все нравится, у них огромная каменная замковая стена. И за стеной крестьяне, а здесь любимые. Их холят, лелеют, носят на руках, им дают больше, чем вы обещали. Остальных старательно отрезают, потому что обслуживание таких клиентов только отвлекает вас от того, чтобы ваших любимых клиентов обслуживать и вместе с ними зарабатывать. Они зарабатывают свои эмоции от вашего продукта, от пользования, потребления, от покупки у вас. Но они жестко отделены вот от всех остальных товарищей, жестко. Вплоть до того, что там это было некое волюнтаристское решение, его имел право только основной исполнитель, исполнительный директор, собственно, сам Саша. Некоторым клиентам было, можно было поставить галку, и он никогда не мог положить товар в корзину. Ну точнее, мог положить, но корзина потом прилетала с ошибкой. На момент этого доклада за 6 лет работы магазина в Польше на, на текущий момент таких было 8 человек которые продолжали сбиться в эту крепостную стену да, головой, пытаться делать заказ, но им вылетало сразу. Они звонили в центр, говорили, что все починят. Но ради того, что вот этих людей отрезали, у меня на это очень хорошо описано, вот эти гнилые, то есть у вас есть один стебелек, и там есть 10 завязей тыквы. Если вы хотите, чтобы эта тыква выросла гигантская, что нужно сделать? Бежало вас отрезать вот эти вот мелкие. И вот тогда ваша тыква, ваш интернет-магазин в этой нише, на этом стебельке, вырастет гигантским, победит. Это штатах есть такой конкурс, вырастет до 800 килограмм гид в конкурс. Он будет лучшей тыквой этого года. Достаточно просто это реализуется в интернет-магазинах, каким людям просто приходить рассылка. Все. Ну, их не нужно тревожить, до свидания. Если они продолжают вам ну, не знаю, подайте их конкурентам, напишите им письмо, вы клевый чувак, но вы сами написали, вот, что у нас все плохо, вот наши конкуренты, хотите купить у них. Представляете, вы им такой геморрой дарите, до свидания. В мою базу приходят эти люди. Они отвлекают вас от того сервиса, от, того, от той удовлетворенности клиентов, на котором вы сосредоточились и за которые вы реально получаете деньги. Мы пришли к последнему пункту, называется соцсети. Когда не было соцсетей, вот эти отношения с клиентами, они были некие интимные, да? Телефонный звонок, e-mail, еще что-то. С появлением соцсетей эта дорога из тоннеля, который закрыт от всех, превратилась в открытую двухстороннюю дорогу. Не только вы можете им что-то туда заслать, но вы можете еще назад получить фуру на полной скорости в лоб. Ну, особенно это клево с блогерами, будьте здоровы с блогерами, да, там, а, кого последнего обидели? Ружелеева, Колба, Чечеткина, ну, кого-то там на, там, таможне сюда. Понятно, завтра об этом узнал. А, им даже писал Чечеткину, чего-то там из морепродуктов отгрузили, да. Понятно, что ну, там на АИН, на самого Артура написали, что опять написали, желтая пресса, что это не повод для новости. Но ну, реально, почему, почему не повод, да? Там комментариев было, ну так жирно, я бы тоже написал, если бы владельцы и на такую статью, как можно там раскомментили, один там взлетел по посещаемости в этот день. Но появились соцсети, и дорога стала двухсторонней. И появились правила. Вот теперь вот эта большая, жирная, высокая, тол толстенная каменная стена, она стала прозрачной. Вот этот вот человек, которого бы вы не хотели видеть своих клиентов, залетает вовнутрь, начинает сеть хаос и панику. И тут должны несколько правил, они а достаточно простые. А, на такие сообщения нужно отвечать максимально быстро и извиняться всегда. Даже если вы не разбирались, у вас нет времени на разбирательство, вы должны в течение, если это не ночью написано, да, там, если в рабочий день написано, в течение 5-10 минут ответить, и первым должен быть извините. Мы приносим свои извинения глубоко. А потом уже будем разбираться. Чтобы вы, даже если вы не все равно извиняйтесь. Дальше. Наверное, я немножко опустил в самом начале доклада. У а нас есть психологи в аудитории. Нету, придется отдаваться одному. Хорошо. <с attendee> я в свое время проходил на тренинге такое упражнение, меня мне дали денег, мне дали своих взял. Выгнали на улицу у нас и сказали, нужно первому встречному подарить там вся время. Думаете, это легкое, легкое упражнение? Особенно если ты первосвещенная женщина. Можно прожить работать. Вот. Ну, логика, да? А что это да? иллюстрирует? Это иллюстрирует правила обмена. В глазах у человека вопрос, за что? Ну, что взамен, да? Да, что я должен. Вот как-то я такой, наверное, основной постулат опустил. И в соцсетях мы к нему добрались. Обмены всегда должны быть равноценны. Если кто-то получил больше, кто-то меньше, понятно, тот, кто получил больше, может это получить манипуляции, да, там, вот, манипулировать, но при этом он гордится собой, я такой крутой, я, вот, я получил больше. Вот что происходит с клиентом? Обещания наши то есть большие, низкие, исполнение большое низкое. Когда вы даете ему вау, он уже он должен. У него уже есть эта галочка. Клевые пацаны. Так вот, мы пришли так к соцсетям, и на любое хвалебное, ругательное, какое вот матерное, на ну, понятно, можно молча удалять. Но, опять же, в соцсетях еще, наверное, правило, правило ноль. Если сильно ругательно, то нужно что? Что первое Оставить. Может, Антон? Первое делать скриншот, а потом удалить, потому что сейчас как обругал какую-то корпорацию, вот тот же Артур в таких вот штуках пару раз участвовал, снесли пост, потом выкатывается во все соцсети скриншот, и этот пост они удалили. Ну то есть все, там уже три кристалла, там надо скидывать деньги в восстановление репутации, то есть все плохо. То есть действительно вас обругали, обругали неадекватно там с матами, всеми делами, скриншот. И удалите. Потому что когда человек будет потом доказывать, что он там мягкая, пушисто вас я яй вы такой, ребята, смотрите, какая штука, и ну, уже удар по репутации, по его. То есть, если сообщение недостойно, ну то есть уровень там, какашек не превышен, вот уровень, вы обязательно на него отвечаете, и первое, это вернуть обмен на место. То есть дать ему больше. Извините, мы были неправы, мы разберемся и отпишемся вам в личном письме. Та -та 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 -та. А если действительно это адекватный человек, то решив это с ним по телефону или решив это с ним в email переписке, обязательно нужно сказать ему, напишите спасибо на Фейсбуке, потому что ну, вот оно висит там и портит там, словно на рекорд. Обычно все пишут. А второй бонус решая с ним вопрос, особенно если вы накосячили, вот это очень-очень хорошо этим запас славится. Антон, не знаю, приводил это на слайдах. Они всегда еще дают больше. Накосячили? Вернем бесплатно, поменяем бесплатно, привезем вторую пару. То есть заплатите за вот это вау, просто дайте больше, не парьтесь. Он может потом не быть вашим клиентом, но он уйдет из ваших клиентов и останется вам где-то должен. Они накосячили, и они потом перекрыли сверху. Это клево работает в книге, у нас менеджеры, которые висят на телефоне, и, собственно, и директор по сервису, они имеют право вот давать обмен с превышением. У них это вот, им дано такое право. Там скидку дать больше, бесплатную доставку, доставку. Ну вот они могут это исполнить. Потому что это работает реально для книг. <coughs> собственно, к чему пришли? А, итоги. Если вы дали адекватные обещания, если вы при их исполнении их превысили, то как минимум вы получили лояльных клиентов. Как максимум, если вы хорошо подошли к SMM и продвижению своего сайта, я вот тоже как раз своего такой доклад делал, наверное, в прошлом году, то вы получили еще дальше распространение, потому что все их вау вы им вовремя подсунули в свой сайт, где лайкнут где расшарить, где закомментить. Вы усилили их вау, и такой, буркнуло их вау камешком, а вы эти волны приподняли, дальше пошло. И вы получили, наверное, самое главное, это право на ошибку. Например, руководитель пост глазов пишет статью на АИН про доставку. Два или три экрана. Хорошая статья, но уже не профессионал. Под этой статьей вот тут я дальше уже без имен, топ-менеджер достаточно большой украинской, достаточно большой украинской компании, наш постоянный клиент пишет, ай-яй-яй, вы там такие рассеки, и та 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 Понятно, я понимаю, что он как, то как это, на верхах что-то там было. Я звоню этому человеку, он говорит, здравствуйте, имя Вольмарана, здравствуйте, а вот что случилось? Он сказал, что случилось, да, это косяк Пузмана, он его не перенес на нас. Мы не стреляем ни про Петровский. Он говорит, поставьте мне галку новой почтой. Я не буду больше пользоваться постманом, А вы клевые. Вы получаете право на ошибку. Иногда мы можем делать один или два или даже три раза. Пока вот тот самый кредит, который вы выдали, вау, пока не закончится. Понятно, нужно сильно накосячить, да, чтобы этот кредит закончился. Поэтому если лояльность действительно сложилось из того, что люди всегда получали чуть-чуть больше, иногда там сильно, иногда меньше, но все равно чуть-чуть больше, то очень тяжело действительно настоящая ошибка ее убить. Эти люди будут продолжать вам доверять, даже если вы косячите. Ой, я вас так люблю. Ничего, заменяйте мне книгу. Ну, человек приходит, там другая, вообще другая книга. То есть при сборке заказов перепутали там, что их когда поехал другой заказ. Все, или же вот сейчас такой кейс из Львова. Вместо двух книг на подарок ему положили вообще другого заказа какую-то вообще левую. Ну, понятно, мы говорим, отправляем назад, мы заплатим за это. Плюс, ну, то есть мы там экстренную доставку, мы восхищение во Львов, потому что день рождения на подарок нужно было, все заплатили. Человек будет нам верить. То есть лояльность это вера, это доверие, потому что всегда они давали больше. У нас есть положительный опыт одного заказа, двух, трех. Они дают больше, и они молодцы. И вот, как, собственно, правильно Антон сказал, не тот, который выступал, а Антон из который еще будет на сегодня выступать, да? А, да. Антон стол. Вот. Что это исполнение обещаний, но в моем случае лучше с превышением. Если вы что-то вкладываете в сервис другое, давайте поспорим здесь, давайте поспорим кулуарно. Ничего другого там нет. Даже сейчас, к жесткому примеру с девушек в Киеве на окружной, там тоже сервис. Но там наоборот, там, там они никогда не исполняют обещания, наверное, там взять, наверное, денег и убежать, да, ну, потому что у них такой там денег, как бы одно. Там тоже сервис. Если там кто-то найдется с превышением, это будет окружной. Дима, я пропоную пройти с темы до круглого стола. Пытание. Кто будет спорить с определением сервиса моим личным? Давайте на, кругом круглом столе. Давайте подякуем Диме и секретарю.